Готов. Раз, два, три. Поехали! Мама! Мамочка! Твою мать! Мама! Иди ко мне. Иди ко мне, моя хорошая. Это я. Смотри. Фак! Круто! Как же это было круто! Я не знаю, с чем это можно сравнить. Это... Нет, парашют — это совсем другое. Да даже парашют отдыхает! Слушай, я так рад, что тебе стало лучше, и ты сейчас со мной. Ты не пожалеешь. Макс, я не хочу прыгать. Поехали домой. Эй, ты чего? Мы же договаривались. Даже не думай об этом. Это настоящий полет, понимаешь? Это космос! Ты обязательно должна это попробовать, слышишь? Это что-то невероятное. Ты мне поверь. Тебе что, до сих пор плохо, что ли? Нет, все нормально. Просто я прямо сейчас с тобой хочу поехать домой, вот и все. Ну, раз все нормально, тогда не придумывай. Домой мы еще успеем. Зря мы, что ли, вставали в такую рань и перлись на край света? Макс. Я прошу тебя. Тебя дома ждет приятный сюрприз. Пожалуйста, поехали. Блин, да что ты залазила одно и то же? Поехали. Зоя, честное слово, давай завязывай уже со своими сюрпризами. Так, мы приехали сюда, и мы прыгнем. Оба. Макс, я не хочу. Идем, я сказал. Идем. Пошли. Уговор дороже денег. Идем, я тебе говорю. Пусти. Да хватит упираться. Я не хочу. Мне страшно. Всем страшно. Мне тоже было страшно. Правила на то и существуют, чтобы их нарушать. А фобии для того, чтобы с ними бороться. Надо просто решиться на... Макс! Прекрати. Ты прыгнул. По-моему, этого вполне достаточно. Я прошу тебя, поехали домой. Конечно, поедем. Вот прыгнешь и сразу же поедем. Да ты что, не слышишь меня? Посмотри на меня, неужели не видно, что я не хочу прыгать? Макс, ты вообще меня любишь? Самое время пустить лирику и пофилософствовать. Готовы?
Хватит чушь всякую нести, люблю. Зацепляй ее. Прыгай. Нет. Я сказал, прыгай. Нет. Прыгай. Я сказала, нет. Прыгай! Да отстань от меня! Ну ты придурок, Макс. Ты посмотри на себя, это ты меня хочешь убедить решиться? Да на что ты сам решился в жизни, а? Институт выбрала мать, работу отец, меня? Я сама тебя выбрала. Так на что же решился ты? Прыгнуть со сраной веревки? Отлично. Да ты крутой парень. А слабо на мне жениться. Да. Любовь слепа. Как же ты мне противен. Ах, да. Чуть не забыла. На, изучи. Постой. Зоя! Постой! Да постой же ты! Что это? Что это значит? То самое, о чем ты подумал. Нет. Не может быть. Мы же с тобой... Блин. Блин. Зоя. Зоенька. Что я скажу родителям? Что я скажу отцу? Скажи, что сделал аборт. Крепи. Может, не стоит? Крепи. Зоя. Зоя! Зоя! Зоя, подожди! Зоя! Зоя! Зоя!